Посмотрите на самый быстрый гиперзвуковой самолет. ВВС США выделили $60 миллионов аэрокосмическому стартапу Hermes для финансирования летных испытаний гиперзвукового самолета. Он предназначен для военного и коммерческого применения. Способный летать со скоростью 5 махов и дальностью полета 7400 км, новый самолет будет использовать турбированный двигатель с комбинированным циклом, построенный на базе коммерческого турбореактивного двигателя GJ85. Самые последние новости из мира технологий только у нас на канале. Подписывайся и ставь лайки.